Всем привет, с вами Айсер. И я вам расскажу о новом персонаже потустороннем призраке. Он так выглядит, это его обычный облик, без головы. Его, конечно, можно голову поменять. Вот. Тут Мастер. Вот робот это можно дракона вот и без головы конечно у него такой он копьем восполняет себе здоровье сейчас сейчас покажу сейчас отниму чуть-чуть здоровья Вот. Довольно большой урон наносит. У пока что здоровье полное, но он прибавляет себе здоровье. И, и на правую скину на правую кнопку мыши это он бьет щитом. Вот на сколько на. Мы... Вот, подрагнуло чуть-чуть, но нанес 2162 урона. Этим щитом он агрит мобов на себя, именно на себя. А другие игроки бьют спокойно мобов. На единичку, скилл на единичку, призывает копья, дух копий. Сейчас посмотрим, сколько он может... Надо жать жать на единичку... И... У него нет энергии... Его скилл держится на кулдауне, как у бумеранджера. и на здоровье этот, это вот этот, этот, этот скилл на единичку. Призывают дух копья. И конечно на двойку скилл. Сейчас найдем сейчас босса, достойного противника. Я вам покажу этот скилл. Так. Вот он. Где это наш босс? Вот. Призывает души вокруг нас. Притягивает эти, причем врагов притягивает. Вот 13 жизней исполняют. Ну и притягивает врагов. Этот стил. И я вам расскажу о его пассивке. Его пассивка реально крутая. Сейчас я вам покажу. С ним здоровье. Вот. Он оживает. И, конечно, призывается вот такой дух, призрак вместе, дух вместе. А из наших доспехов идет дым. Да пассивка очень крутая. И, конечно, эта пассивка, когда этот персонаж умирает, он прибавляет к себе 50% жизни. Вот. И посмотрим на его костюмы. Сейчас отойдем, чтобы мобы не трогали. Так. Тут слишком много мобов. Сейчас отойдем, чтобы мобы нас не трогали. Тут нормальное место. Это пойдем уже. О, полянка. Вот тут пока. Посмотрим костюм. Такой ко... Вот такой костюм коричневый оттенок такой прикольный второй костюм он такой будет красным и шить будет его красно-золотым и плач будет фиолетовым вот костюм на 20 левеле это вот такой на картинке такой шипастый костюм И посмотрим костюмы, которые покупаются за крюбисы. Один из них такой светлый, такой желто-голубой оттенок. Ну, вот такие копии призываются. И... Так, вот. Светлые души разбрасывают там снаряды. Вот такой костюм. Посмотрим другой костюм. Этот костюм смахивает на конфетного варвара. Подорогнуло чуть-чуть. Вот. Вот такой розоватый оттенок. Из. С... Тут вылетают какие-то карамельки на палочках. И стер на двойку вот это странно. Шоколад. Ну, да, реалистично выглядит. Да. Но... ну не очень. Мне эти, эти, эти костюмы не понравились, вот эти два. Один цвет, другой вообще шоколадный. Ну я вам рассказал, с вами был... С вами был Айсер. Всем пока!